кончиком твоей кисточки, и в синего морей окунусь, а после стану танцевать на цыпочках и выводить узоры чувств. Здесь на оранжевом песке, на берегу, перед глазами всех видящих. Все потому, что я люблю тебя, люблю. Я здесь на кончике твоей кисточки. Это тонко, слишком тонко не рассказать. Только ты один умеешь так рисовать. Я стану кончиком твоей кисточки. А где же полотно? Да вот оно. И 10 раз, и сотню раз, и 1000. Но что ты делаешь со мной? Ой, меня укаешь в зелень трав и в жар солнца, в сердца любимых друзей и незнакомцев, но в самом кончике